Би привітати всіх з цим святом. В першу чергу вчителів, у яких вистачило назнаєх хоробляться, все-таки відкритий навчальний процес. На жаль, зараз в цьому краї відбувається війна, але ми сподіваємося, все-таки, що навчальний процес буде тривати. Зимой, когда мы дома спали, летели города, а света не было. И мы не видели, куда идем, но перебежали в общем, подвал. Мы хотим перемирия, не верим, мы хотим, чтобы оно было. А как верить сейчас? Сейчас пока тихо, так для нас уже не тихо. Мы, уже боимся. мы боимся и даже тишины. Тишина, Тишина. И непонятная. Как уже просыпаешься и засыпаешь, уже мы привыкли уже к этому всему. Начались обстрелы. У нас линейка была. Начало линейки, потом обстрел. Мы все там в подвалах и сентябре не учились. Учились в октябре, с 1 октября. Но поскольку нас там открывали, не открывали, мы тоже не знали. Нам не платили деньги, но мы ходили и просили родителей вместе с родителями, в общем, как могли, мы занимались.